Всем привет! Меня зовут Маша, я из Минска. Беларусь – это страна, которая не ввела карантин, она является одной в Европе, где люди по-прежнему ходят на работу, могут посетить спокойно любой торговый центр, но тем не менее изменения все равно заметны, и сейчас мы пройдемся по городу, и я вам покажу, в чем они проявляются. Все больше и больше минчан надевают маски. Еще 2 недели назад об этом можно было только мечтать. Да, кстати, по поводу масок. У нас правительство говорит, что, в принципе, масок достаточно много, но это не так. Вот сейчас мы подойдем к аптеке, кстати, и посмотрим, есть ли там маски и перчатки. И что же это, интересно, за такая красивая бумажка висит, за объявление висит. О, смотрите. Всем привет, меня зовут Юна, мы находимся в городе Алматы. У нас недавно усилили меры во время карантина. Вот так выглядит в 7 часов вечера улица Макатаева. Обычно в это время она вся стоит, и проехать здесь очень тяжело. Всем привет, я Марина Шубак, штатная корреспондентка издания Newsmaker. Я сейчас учусь и живу в Лондоне, в северном районе Ислингтон. Сегодня 3-й выходной моего примерного карантина. Я самоизолировалась примерно за неделю до того, как это стало в Британии обязательным. И сегодня решила себя побаловать вылазкой в свою любимую булочную, которая сейчас вроде бы работает на вынос. И одновременно по пути я покажу вам, как в режиме карантина живет Лондон. Это Минск, около Национальной библиотеки. Здесь находится новый район и большой торговый центр Dana Mall. Обычно вот эта вот вся парковка, она просто заставлена машинами, независимо от времени дня, но сегодня, как мы видим, все-таки почему-то люди остались дома. Идем дальше. Конечно, есть большие претензии к Минздраву, потому что многие считают, что карантин необходим. Вот, но белорусские власти не спешат это делать. Кстати, зайдем в центральный магазин, посмотрим, здесь какие-нибудь меры предосторожности ввели или нет. О, да, смотрите. Есть полосочки. Есть еще антисептик. Но это во всех белорусских магазинах сейчас есть антисептик. Можно подойти. Вот, сделать так. Вот. Мы возле большого центра, который называется Dana Mall. Обычно здесь очень много людей. Вот, в принципе, если ты вдруг случайно потрогал перила, ты можешь так, как эта девушка прекрасная, взять и все-таки... Что, ничего нету? О, все закончилось. Антисептик номер 2. Ура! Ура! Антисептик есть. Я напомню, что Беларусь единственная страна в Европе, наверное, которая не ввела карантин и которая не закрывала границы. То есть к нам могут приезжать все, кому хочется, в наш островок стабильности. Вот. Но, правда, не все получится, потому что все остальные закрыли границы. Надеваем перчатки. Класс-класс. Смотрите, как обрабатывает корзину. Каждую булку запаковывают в отдельный пакет. Конечно, планета страдает, но меньше возможности заразиться коронавирусом. Берем вкусненькие булочки. Хлеб, кстати, тоже сейчас в пакетах. Все запаковано. Да, продукты в магазинах есть, то есть тут вообще никаких проблем. Это торгово-развлекательный центр Мега.
Вот проспект Сейфуллина, который обычно тоже заполнен машинами в это время. Люди на остановке. Общественный транспорт у нас ездит только до 7 вечера. Мега у нас закрыта. Все магазины, кроме продуктовых и аптек, тоже закрыты. Акиматы городов советуют ходить только в ближайшие к вашему дому магазины, не больше 500 метров от квартиры. Ты обещал, что по городу будут стоять полицейские, проверять документы у тех, кто передвигается на личном транспорте, и у простых пешеходов. Но, как вы видите, в центре города полицейских нет, людей нет в принципе. Изредка проходят доставщики еды, а так город пустой. В супермаркетах народу совсем немного. Запускают только в масках. Причем маски на входе почему-то не выдают. Просят заходить в аптеку и покупать там. Туалетная бумага в магазине есть. И, в принципе, полки заполнены продуктами. Какого-то явного дефицита не видно. Как вы видите, двухэтажные автобусы, знаменитые лондонские автобусы, приезжают фактически пустые. Количество автобусов существенно сократилось. Мэр Лондона настоятельно призывает людей не пользоваться общественным транспортом, ну и, конечно же, сидеть дома. Но это одна из остановок. Обычно здесь постоянно кто-то ждет транспорта. Сейчас она совершенно пустая. Большая часть кафе и ресторанов закрылись, некоторые работают исключительно на вынос. Ну а вот этот вот паб, к примеру, и вовсе закрыл свои окна и двери фанерой. В этой пиццерии тоже можно заказать еду на вынос. Вот и заведение, где готовят традиционные британские чипсы и рыбу, пускают только 2 человека одновременно внутрь. Аптеки, которым посчастливилось иметь в запасе маски, выставляют вот такие вот объявления о том, что да, здесь можно приобрести медицинскую маску. Но тем временем в моей булочной, помимо кофе и традиционно хорошей выпечки. Thanks a lot. Thank you. Помимо классной выпечки стали продавать продукты первой необходимости, как, к примеру, яйца или молоко и масло. На сегодня у меня капучино, первый за 3 недели моего карантина. Что ж, довольно многолюдно. Видимо, к призыву премьера особо люди не прислушались. Но на некоторых окнах можно заметить такие слова благодарности Национальной службе здравоохранения. Здесь тоже благодарность сотрудникам медицинской службы. В карантине в Лондоне грустят не только люди, но и котики. Пс-пс. Ну что, друзья, совершив важную покупку, и это говорю я совершенно без иронии, кофеманы меня поймут, что 3 недели без капучино – это мучение. Совершив важную покупку недалеко от дома, я быстро возвращаюсь домой, будучи законопослушной резиденткой Британии. Желаю вам оставаться дома, беречь себя, и до встречи. Ну а здесь настоящая весна. И кем-то оставленная записка, которая гласит спасибо. Спасибо и вам, что посмотрели этот выпуск.